Артем, расскажите, пожалуйста, о операции с платниками и поставщиками и как быть, если есть ПДВ, если его нет? Спасибо за вопрос. Да, действительно, многие компании в процессе своей хозяйственной деятельности используют так называемые элементы налогового планирования и в рамках своих юридических структур они создают компании на общей системе налогообложения, которые платят налог на прибыль и НДС и создают так называемые ФОПы различных групп любая работа с ФОПом, особенно по кведу предоставления консалтинговых или либо же маркетинговых услуг вызывает у налоговой моментальную аллергию, uh -huh. понимая, что скорее да, всего это налоговая оптимизация, uh -huh. в рамках которой компания платит какому то ФОПу э, за консалтинг, данный ФОП, например, там третьей группы платит 5% и там за полтора процента выводят деньги как бы в кэш, uh -huh. да, фактически налоговая все это понимает и очень может тщательно, тут нет ничего незаконного. Такое тоже может быть. Это абсолютно законодательная, урегулированная э, схема работы. Но нужно э, очень тщательно относиться к первичным документам. Потому что каждый платеж в рамках бизнеса, будь это общая система налогообложения, либо же э, упрощенная система налогообложения, под каждой из транзакций я как аудитор говорю, что должна быть первичная документация. То есть uh -huh. если вы заказали, в рамках своей кампании УФО по маркетинговому исследованию, то будьте готовы к тому, что налоговая может прийти, например, на камеральную проверку и проверить непосредственно наличие результатов работы по предоставлению. А, звит Конечно, звид может подавиться звит. Скал. Да, может Я посмотреть просто-напросто, запросить отчет. Угу. А покажите мне, пожалуйста, у вас была транзакция с этим фондом, покажите, пожалуйста, отчет, за который вы заплатили деньги, угу. и может даже открыть и посмотреть этот Суть. отчет на предмет э, логики. Чтобы все все да. то есть это да, маркетинговое исследование, руши. окей. То есть это не копи и так далее, там не написано, какая-то чушь и так далее. Поэтому, 100%. учитывая э, очень сильный дефицит э, денег в бюджете на данный момент, налоговая очень скрупулезно относится к такого рода операциям, uh -huh. потому что в бюджете не хватает денег. И она будет делать все для того, чтобы э, осуществить налоговое доначисление бизнесу, фопу и субъектам хозяйствования в целом.